Всем привет! Сегодня очередной ремонт Toyota Platz. Значит, получилось так, что я поставил сюда ремень новый. Но ремень оказался совсем хреновый. Простоял он совсем недолго, где-то с месяц, и начал свистеть. Я, короче говоря, подтягивал его. Здесь вот на генераторе вот такая натяжка есть. Вот после подтяжки свистеть стало поменьше, но недолго. Буквально где-то через неделю опять засвистело. Вот, решила его сменить, но была дилемма, какой же поставить вместо него. Вот, пересмотрел кучу ремней, вернее, отзывов о ремнях, и пришел к выводу, что самый лучший ремень, ну, судя по отзывам, конечно, это вот такой ремешок Mitsubishi. Фирма Mitsubishi, написано Япон. Да, и вот написано, что сделано в Японии. Значит, качество вроде неплохое, я вот сейчас смотрю. Если вот этот ремень был какой-то резиновый, то тут, пожалуйста, вот такие ворсинки. Думаю, что вот он-то проскальзывать не будет. Сейчас показываю, как он свистит, завожу. Включаю фары. Вот зараза, как назло не свистит. Хотя нет, подсвистывает, но не честно. Сейчас добавим газку. Вначале, как газовать начинаю, идет свист. Так-то, в принципе, терпимо, но я вот этого не люблю. Все-таки заменю. Значит, сама замена заключается, ну, во-первых, в ослаблении самого ремня. То есть, вот этот болт на генераторе я ослабляю, генератор сдвигаю, ремень ослабляется, но его не достать, потому что его не вывести из-под опоры. И есть два варианта. То есть можно открутить вот эти три болта, первый, второй и третий снизу. А есть второй вариант, открутить вот эти три болта. Так вот, все-таки лучше, я так думаю, откручивать вот эти болты, потому что вот до этого болта третьего практически не добраться. Очень тяжело не добраться, поэтому я, когда меняю ремень, откручиваю вот эти вот болты. Вот, все, приступаю. Сначала откручиваю крепление самого генератора. Я уже его сорвал и ослабил. И сейчас откручиваю сам этот натяжной болт. Так, что-то у меня не фокусируется. Так, о, сейчас сфокусировалось. То есть, если надо ослабить, откручиваем. Если надо натянуть, закручиваем. Да, и, кстати, по поводу самой натяжки, я думаю, будут комментарии, что дальше его не натягиваешь. Если дальше натягивать, можно повредить сам генератор. Подшипник там слабенький. Если ремень перетянуть, он свистит. Все равно она так же будет. Ну, может, чуть получше станет. А вот нагрузка на подшипник сильно возрастет. Вот, ослабил натяжку. Сейчас надо подвинуть генератор. Все это делается очень просто. То есть просто надавливаю на... Так. Вот на сам ремень. Так, как показать-то? Вот сам болт с генератором. Так надавливаю. И он сам смещается, генератор. Так, вот ремень уже болтается. Его еще пока не снять, надо еще ослабить немножко.
Ну вот, ремень с шкивов снял. Вот осталось вывести его из-под опоры. Вот, и завести новый. Для этого откручиваю три болта. Раз, два и три. Ну и сейчас само вытаскивание ремня. В общем-то, чтобы вытащить ремень, есть два варианта. Первый вариант — просто подомкратить движок. Он приподнимется и просто завести сюда сам ремень. Но я так не делаю, меня охота лезть под машину, тем более, что расстояние здесь очень маленькое, пролезть туда с домкратом проблематично. Поэтому я делаю по второму варианту, то есть беру вот такую досочку, вот, положил сюда, чтобы ничего не помять. Ремень старый завязываю вот таким узелочком. Беру кусок трубы. Рукой неудобно делать, но показать можно. И сейчас тяну просто вверх, и опора у меня приподнимается. Причем так сильно, что можно завести все что угодно. Вот. Единственное, что мне не показать это на видео, потому что второй рукой надо заводить ремень. И, кстати, я что-то сразу не заметил. Он что, какой-то сшитый, что ли? Нифига себе. Да, как будто никаким штопан. Нифига себе, что делает. Так что никогда не берите дешевые ремни. Главное, надо быстрее снимать, а там уже гроза гремит. Скоро дождик будет. Ну вот, новый ремень на месте. Вот он. Вот, ну старый можно также точно вывести, но так он мне не нужен, поэтому я просто его разрезаю и все. Ну вот, ремень уже на месте. Ушло на его установке где-то с полчаса времени, потому что он значительно жестче того ремня, который здесь стоял. Даже не знаю, хорошо ли это или плохо, но думаю, что за счет того, что он вот такой жесткий, он будет стоять дольше. Лишь бы только не разбило подшипник генератора, поэтому я сильно натягивать не стал. Поезжу немного, если что, подтяну. Но сейчас испытание завожу. Ну и газку. Никакого свиста сейчас нет. Она понаблюдаю. Но на том ремне, по-моему, сразу был. Поэтому я его подтягивал изначально. А на этом все. Всем пока. Подписывайтесь, пишите свои комментарии, ставьте лайки. И до новых встреч.